Вот такие вот выпадки, когда э, бунты подавляются, так местными, сепаратистами, мы сепаратисты, мятежисты, они так само часть, потому что до нас доходит не вся информация, мы видим только поодинокі случаи, выпадки, которые просто просто, в соцсети, або в, в прессе, або там Но Я слышала на о таких случаях я, к сожалению, не, не видела и поэтому mm -hmm. утверждать не могу. Да? Но пока что мне кажется, что они немножко преувеличены украинской стороной. Им кажется, что... Ну, нам, нам хочется думать, что вот эти э, бунты могут спровоцировать, mm -hmm. там, да, действительно какие-то народные восстания против э, ДНР и ЛНР. Конечно, такого быть не может, потому что население в этом регионе пассивное и mm -hmm. способно только на склоки в очереди. К сожалению, да, но вот э, подраться за еду – это, вот, ну, как бы такое самое. Э, Наверное, ну, ну, в общем, единственное, что они могут сделать. То есть просто что, просто да. подраться между собой. То есть восстать против какого-то большого а, врага они, конечно, не смогут. Они просто не понимают, в, в чем проблема, да, и в ком mm -hmm. эта проблема состоит. Mm -hmm.